Если сегодня вечером вы случайно забудете запереть входную дверь в вашей квартире в Мадриде или Барселоне, когда выйдете выбросить мусор, через сколько минут в вашей гостиной поселится цыганская семья из 12 человек, а полицейский на пороге с сочувственной улыбкой посоветует вам приехать в суд где-нибудь в марте 29 года, например. Если верить вечерним новостям на Антенна Трес, у вас есть примерно 4 секунды. Но если вы откроете отчет Министерства внутренних дел Испании, выяснится, что вероятность того, что вашу единственную обжитую квартиру захватит оккупас, составляет примерно столько же, сколько шанс быть ужаленным скатом в бассейне вашего собственного отеля. Почему же тогда миллионы испанцев, ложась спать, проверяют бронированную дверь на 3 оборота? Пока цены на аренду жилья бьют исторические рекорды, а молодые люди до 30 лет продолжают жить с родителями, превращаясь в бородатых подростков. Добро пожаловать в удивительный мир испанской медиа-архитектуры. В место, где цифры разбиваются о заголовки, а то, о чем мы думаем сегодня утром, было бережно упаковано, взвешено и продано вам еще вчера. Представьте себе стандартное испанское утро. Человек заходит в кафе, заказывает кафе кон лечи и открывает новостную ленту. На экране привычный калейдоскоп. В «Эль Паис» вам сдержанные с глубокой социальной эмпатией объясняют, что правительство запускает грандиозный план по строительству социального жилья. Факты, цифры, графики роста цен на аренду, трагические истории студентов, которые не могут снять комнату за разумные деньги. В «Эль Мундо» или «АБС» на том же самом месте разрывающая душу драма. Пожилая женщина вернулась из аптеки, а в ее спальне уже смотрят телевизор незваные гости. Пока адвокаты объясняют, что закон защищает права уязвимых слоев населения. Факты в обоих случаях могут быть истинными, но эффекты диаметрально противоположными. Журналистика давно перестала быть просто сбором информации. Это суровое искусство отбора. Это фильтр, как однажды емко сформулировал американский политолог Бернард Коэн. Пресса, возможно, не способна заставить людей думать определенным образом, но она потрясающе успешна в том, чтобы указывать своим читателям, о чем именно им думать. Если телевизионная камера направлена на один угол площади, где двое мужчин громко делят велосипед, весь город искренне убежден, что на площади идет война. В это же самое время на противоположном конце городской совет тихо продает всю муниципальную землю инвестиционному фонду из Цюриха. Но там камер нет, там оператор пьет кофе. Никакого тайного правительства, никакой мистики. Обычное ограничение внимания и суровая экономика клика. Давайте проведем небольшой эксперимент и сопоставим две реальности. Реальность статистическую и реальность медийную. Если вы спросите обычного испанца, что является главной угрозой его благополучию, слово «оккупасы» вылетит из него раньше, чем он успеет допить свой апельсиновый сок. По данным опросов Centro de Investigaciones Sociológicas, в определенные периоды эта тема входила в топ самых волнующих проблем страны, обгоняя даже инфляцию и медицинские очереди. А теперь откроем сухие, скучные и абсолютно нетелегеничные данные МВД Испании, Министерию де Интерьор. Официальная статистика показывает, ежегодно в стране фиксируется около 15-17 тысяч заявлений, связанных с нелегальным занятием недвижимости, аямento де мораде и усурпасьон. Звучит солидно? Окей. Разложим теперь эту цифру на запчасти. Общий жилой фонд Испании составляет порядка 26 миллионов объектов. Из тех самых 17 тысяч случаев более 80% приходится вовсе не на обжитые квартиры граждан, а на пустующую недвижимость, принадлежащую либо банкам, либо так называемым фондом Бьютри, фондом-стервятникам, которые скупили испанские активы после финансового кризиса и годами держат их на балансе, ожидая роста цен. Реальных случаев, когда гражданин уехал на выходные, а вернулся в чужой цыганский табор в своей гостиной, аямento де морада, вторжение в жилище, за которое полиция имеет право выселять немедленно, между прочим, и без всяких судов, от силы 1500 на 26 миллионов объектов недвижимости. Статистический ноль. Вероятность столкнуться с этим примерно равна шансу встретить на улице Мадрида
живого динозавра. Но почему же тогда каждый вечер по телевидению нам показывают очередной сюжет о том, как несчастного пенсионера выставили на улицу? Ответ прост. Конфликт продается лучше, чем тренд. Политический скандал или криминальная драма с эмоциональной картиной собирает миллионы кликов и удерживает зрителя у экрана. А опубликованный в тот же день отчет Института Националь де Статистика о том, что средний возраст покупки первого жилья в Испании сместился к 41 году, отправляется на, скажем, 14 страницу в разделе «Экономика». И вот здесь на сцену выходит механизм, который заставляет эту систему работать с хирургической точностью. Чтобы понять, насколько цинично медиа и политики умеют переписывать реальность на ходу, давайте разберем свежайшую историю, которая развернулась прямо у нас на глазах в июле 2026 года. Воскресенье. Все мы смотрели финал чемпионата мира по футболу. Нападающий сборной Испании Ферран Торрес забивает решающий гол в ворота Аргентины и приносит стране вторую золотую звезду. Вся Испания в экстазе, газеты пишут про скромного парня из Фойоса, который еще совсем недавно, во время разрушительной Дана в Валенсии, надевал резиновые сапоги и вместе с обычными людьми греб грязь на улице. В Барселоне уличный художник TV Boy рисует на стене в районе Грасия мурал «Ферран целует Кубок мира». Казалось бы, идеальный национальный триумф. Но ровно через 72 часа часовой механизм медийной машины дает сбой, или наоборот срабатывает идеально. Депутат от Сумар Альберто Ибанес выходит в публичное поле с громким разоблачением. Он обвиняет героя нации в том, что тот является крупным спекулянтом жилья и руководит фондом-стервятником, скупающим квартиры в Валенсии. В соцсетях мгновенно вспыхивает пожар. Пока молодежь не может снять комнату, футболист-миллионер наживается на кризисе. На следующее утро мурал в Барселоне уже замазан толстым слоем белой краски, а сверху красуется надпись «Пута Испания». Торрес из героя превратился сразу в двух врагов. Для одних в буржуйского спекулянта, а для других в символ испанского империализма. А теперь давайте сделаем то, что журналисты и политики делать очень не любят. Откроем реестр юридических лиц и сухие данные. Оказывается, компания Феррана Торреса Eleven Future Invest – это не фонд-стервятник, а обычное семейное общество. И владеет она вовсе не 20 квартирами, забранными у нищих студентов. Из жилья у компании 4 объекта и участок под застройку. А основной ее актив, внимание, это коммерческое здание рядом со стадионом Местайя, состоящий из 50 офисных помещений, которые арендуют предприниматели. Следите за руками. 50 офисов для бизнеса превратились в заявлении политиков в 20 жилых квартир, изъятых с рынка спекулянтом. Зачем заменять офисы на квартиры? Да потому что офисы не вызывают гнева. Никто не пойдет ночью замазывать мурал белой краской из-за того, что футболист сдает в аренду помещений под IT-стартап. А вот фраза «миллионер отобрал у вас жилье» – это идеальный, бесплатный, токсичный политический продукт. Пока нация 3 дня горячо спорила, является ли Ферран Торрес этичным инвестором и можно ли рисовать флаг Испании в Барселоне, реальная проблема жилья, нехватка строек, дикие налоги и отсутствие социального фонда снова осталась в тени. Зачем решать сложную проблему, если можно просто указать пальцем на известное лицо и сказать: вот он, это он виноват. Что, вам нечем платить за аренду? Пока нас увлеченно стравливают с футболистами, перекрашивая муралы в Барселоне, медийная машина вытаскивает из рукава главный козырь – абсолютный животный страх. В эти же самые дни новости взрываются кадрами из Сеуты. Массовое вторжение нелегальных иммигрантов, прорыв заграждений, вертолеты, дубинки, кадры в стиле постапокалипсиса. Телевизионный эфир мгновенно превращается в военную хронику. Правые политики выходят к микрофонам с криками «Нация в опасности», «Границы прорваны». Левые с пафосными речами об эмпатии и гуманизме. Страна снова поделена на 2 лагеря. У всех закипает кровь, а зритель не может оторваться от экрана. Произошла ли трагедия в Сеуте? Без сомнения. Это серьезнейший кризис. Но обратите внимание, как филигранно медиа-экосистема использует этот шок. В
ту самую минуту, пока миллионы испанцев в ужасе смотрят на штурм забора в Северной Африке и спорят в соцсетях о нелегалах, происходят гораздо более тихие, но куда более фундаментальные вещи. Тихий уход государства из сферы жилья. Испания имеет один из самых низких показателей муниципального социального жилья в Европе. Менее 1,5% от общего фонда. Давайте сравним. Для сравнения. Во Франции этот показатель составляет около 17%. В Нидерландах зашкаливает за 30%. Но обсуждать градостроительный кодекс, налоговые вычеты и стимулирование застройщиков – это долго, дорого и скучно. Гораздо проще найти популярную мишень. Пока обыватель боится за свою дачу или проклинает Феррано Торреса, крупные международные гиганты вроде Blackstone или Cerberus скупают в Испании действительно гигантские пулы залоговой недвижимости у банков. Для них истерия вокруг окупас и политический шум вокруг спортсменов – это потрясающий шум, под шум которого так удобно выбивать скидки на оптовые покупки. Страх – это товар. За последние годы рынок частной безопасности и домашних сигнализаций в Испании пережил невероятный бум. Акции компаний, продающие тревожные кнопки, росли пропорционально количеству сюжетов о захватах квартир на ТВ. СМИ создают проблему, политики находят виноватого, бизнес продает решение. А в реальном мире аренда тихо растет на 15% в год. И эта схема работает безупречно. Пока общество спорит, нужно ли сажать окупасов или раскулачивать футболистов, никто не задает простой вопрос. А почему, собственно, молодой специалист с зарплатой в 1300 евро должен отдавать 900 евро за аренду комнаты в Мадриде? Чтобы понять, как из одного и того же факта создаются две абсолютно разные реальности, достаточно посмотреть, как те же медиа отражают закон о жилье, Ley de Vivienda. Вот факт. Правительство вводит ограничение цен на аренду в перегретых зонах. Версия А. Левоцентристский нарратив. Исторический шаг. Государство обуздало алчность собственников. Версия Б. Правоцентристский нарратив. Удар по частной собственности. Закон убил рынок аренды. Парадокс в том, что правы оба. Закон действительно заставил мелких собственников убирать квартиры с рынка долгосрочной аренды и массово переводить их в формат краткосрочной аренды для туристов, где эти законы не действуют. Предложений стало еще меньше, а цены еще выше. Но вместо анализа экономического круга вам предлагают выбрать баррикаду. Вы за бедных студентов или за несчастных пенсионеров? Вы за капитализм или за социализм? И в этом месте на помощь редакторам приходят алгоритмы. Алгоритмам Google, Discovery, TikTok и X абсолютно все равно, что происходит в мире. У них одна задача – удержать вас у экрана на 12 секунд подольше. А что держит внимание лучше всего? Правильно, страх, гнев и возмущение. Новость о том, что в Испании построили новую ветку метро, вы пролистаете за долю секунды. Но видео, где замазывают мурал с Ферраном Торресом и кричат о фондах-стервятниках, заставит вас написать 5 злобных комментариев и остаться в приложении на полчаса. Алгоритм видит эту реакцию и начинает кормить вас этой дрянью ежедневно. Через месяц ваша лента превращается в сплошную хронологию катастрофы. Так кто же в итоге решает, что вы должны знать? Тайный сговор медиамагнатов? Политики в темных кабинетах? Зловещие алгоритмы Кремниевой долины? Реальность гораздо прозаичнее и оттого намного страшнее. Это решаем мы сами. Каждый раз, когда выбираем эмоцию вместо анализа. Каждый раз, когда кликаем на громкий заголовок про скандал с футболистом. Вместо того, чтобы открыть сухой отчет статистического бюро или посмотреть финансовую отчетность компании. СМИ не врут нам напрямую. В этом просто нет необходимости. Им достаточно просто направить камеру на один конкретный угол площади. Они показывают нам замазанное белой краской лицо Феррано Торреса или очередную драму с окупас, чтобы мы не смотрели на то, как разрушается сама структура экономики жилья. Они предлагают нам бояться соседа или проклинать спортсмена, чтобы мы не задавали вопросов тем, кто формирует правила игры. В следующий раз, когда вы увидите на экранах очередную национальную панику или громкое разоблачение, не спешите бежать в комментарии.
Просто остановитесь, посмотрите на противоположный угол площади и задайте себе один простой, но самый главный вопрос. А что именно от меня пытаются скрыть в этот самый момент, пока все смотрят сюда? И поверьте, ответ вас удивит. Не давайте алгоритмам думать за вас. Держите критическое мышление включенным и не забывайте проверять, куда именно направлена камера. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях, согласны ли вы с тем, как из Феррана Торреса сделали спекулянта. И что вы думаете по поводу реальных цен на жилье. Деконструируем этот абсурд вместе. С вами был Алекс Макси. Un beso, un abrazo y hasta pronto, amigos.